Привет. Привет. Каждый день или пачка Смотри, тебя забанят. Не так, як ви думаєте, захотілося, пішла сіла, виписала і все. Они, оказывается, банят за это. Когда тебе говорили, мама, не сочувствовала, не слушала. Кто тебе теперь будет сочувствовать? Я сочувствую только себе. Только себе сочувствую. Понимаете? Вот только себе сочувствую. Что такое на голову садится? Только себе. Больше никому. Потому что тебе говорилось и орала. Тебе говорится и орёт. Я сейчас обосрусь от этого. Дёнька! Гриш, и что? Холодильник поставила и все. Я должен срывать голос, орать и что ты? Это в стенку горохом. Ну а скоро? Нет? Ну что будет? Жри дальше. У меня уже глаза слезятся. Ты будешь еще хуже. Ты будешь рано в дом пойдешь. Пойдешь в дом престарелых, мама. Я ж не буду тут сидеть. Ты когда будешь писать решение для И я не детей? буду сидеть, и Эдик не будет тут сидеть. Понимаешь или нет? Ты понимаешь или нет? Вот это теперь тут дом престарелых, мама. Где ты будешь слепая, где ты будешь готовая, ты будешь... Ты сама виновата. Дёнька! Я не виноват. Ты мог и не мог. Алиса! А ты свои эмоции Зеркало. видела сама себя. 3 месяца назад ты еще читала книги. Полгода назад ты читала книги. Полгода назад ты читала книги. Сейчас ты не видишь. Ну, Алиса! Воздух! як пелена. Так, це сейчас. Це сейчас. Алиса! Сейчас Ночник! на дне глаза. Не наверху, на дне. На дне. А там еще хрусталик стоит. Да, и все в кучу, и ничего не сидит. Все равно сетчатка не даст. Сетчатка не даст. Через один, я за що ти бачив, що ви сказали. А ти Что она вот это рассказывает? Она что, не соображает, что она сама себе это сделала? Ты сделала это сама себе. Зачем об этом рассказать? Ой, ты что, так не чихаешь? Будущее. Я не чихаю. Ее вот этой речи и глупости зашла. Вот правда. Я и давно это сказала. Если еда дороже. У меня бабушка заколдовала. Вот это вот, понимаешь, как бы сказать, ее... Да вот чихует это колдовство. Ой. Ну никто этим заниматься не будет. Максимум не дом престарелых, максимум сиделка или дома сидел. Все.